Уже целый год мы стоим на охране границ нашего государства. И хотим сказать лично я и от лица вооруженных сил Украины выразить благодарность нашим женам, матерям, сестрам, дочуркам. Сказать огромнейшее спасибо за то, что вы нас ждете, любите и знаете. Мы вернемся, и все будет хорошо. В имени войсковых медиков хочу поздравить всех женок с 8 березня. Бажаю їм щастя, здоров'я, великого кохання, щоб на їхніх лицях всередня була улипка. І також хочу поздравити від себе свою жінку, Демчеші Надію Васильовну. Дорогі наші жінки, від лиця 95-ї окремої ремобільної бригади хочу поздоровити вас з міжнародним жіночим днем, побажати вам сили, мужності, терпіння дочекатися своїх захисників. А від себе особисто хочу поздоровити свою маму і свою кохану. Наташа, это очень сильно люблю. Скоро вернусь. Дорогие наши женщины, наши боевые подруги, наши мамы, наши жены, наши сестры. Мы вас от всей души поздравляем с этим весенним праздником. Желаем вам счастья, добра, мирного неба и любви. Мы ваши защитники, мы вас очень любим. Поздравляю всех матерей, жен, бабушек, дочерей с 8 марта наступающим. Желаю счастья, здоровья. Поздравляю свою машину. Люсечку, которая не раз меня выручила и ни разу не подвела. Побольше улыбайтесь. Это нам придает силы. Вы достойная наша опора. Отдельно хочу поздравить свою мамулю, сестренку, племянницу, крестную. Есть на женский коллектив воинской части. Ну и всех, кого я знаю, всех женщин, которые меня знают. Больше случаем передаю привет всем женщинам. Поздравляю с 8 марта от 50-го ремонтного батальона, от всех хлопцев, Своей самой любимой жене Натальи, коханей. Пускай ждет. Еще чуть-чуть осталось, и мы вернемся домой с победой. Дорогие женщины, поздравляем вас с 8, марта. 8 марта. Мы, мы вас любим. любим.